Сегодня любовь во дворе, и каждый спешит поздравить своих дедушек, бабушек, самых родных. Жизни вам долго, счастья, любви, чтоб годы дорожкой счастливо вели. Заботы от внуков, детей и родных, здоровья для всех людей пожилых. Для вас исполняет песню «Золотая свадьба» ученица 3 А-класса Герасимова Дарья. Горько, горько, весело кричать.
матушку с дедушкой. Дружно поют эту песню. Бабушка рядышком с дедушкой. Снова жених и невеста. Всегда мы обращаемся, ну и молодое поколение, за советом к старшим, как поступить, когда нужно принять какое-то решение. Поэтому сегодня мы подготовили небольшой концерт, уже звучат стихотворения, звучат песни. Мне хотелось бы пожелать вам здоровья, благополучия вам и вашим близким. Будьте счастливы, мои дорогие. Я звучу. Я спешу тебя обнять, он всегда будет прекрасным, не прибавить, не отнять. Я хочу тебя поздравить, много счастья пожелать, чтобы мудрость твою славить, горе бы тебе не знать. Праздник этот пожелаю, заботы, ласки и тепла, чтобы никогда не знать печали, жизнь чтоб долгая была. Ноги пусть резятся в доме, и заботы через край, и здоровья много-много, чтоб не жизнь была, а рай. Рядом дети помогают, а в душе всегда весна, глаза грусти нежные, светом жизнь озарена. Мы с моей бабушкой старые друзья, да чего ж хорошая бабушка моя, сказок столько знает, что не перечесть, и всегда в запасе новенькая есть, а вот и бабушкины руки, это просто клад. Бабушки без дела, руки не велят, золотые, ловкие, как люблю их, не найти, наверное, не найти таких.
Я вам загадаю загадку, а вы отгадайте ее. Кто ставит на пятку заплатку, кто гладит и чинит белье, кто дом поутру прибирает, кто ставит большой самовар, кто с младшей сестренкой играет и водит ее на бульвар. Кем коврик бахромчатый вышит, сестренке вида по всему. Кто письма подробные пишет солдату, отцу моему, чьи волосы снега белее, а руки желты и сухи. Кого я люблю и жалею, о ком сочинил я стихи. Полотенцем чистить пол. Могу я есть руками торт, нарочно хлопать дверью. А с мамой это не пройдет. Я уже проверил. Ребята из 3-го Б приготовили для вас частушки. Из 3-го Б.
Капитан Джек Воробей. Правильно, не сначала. Да-да. У моей бабушки новый фартук яркий, принимай, бабулечка, празднику подарки. Молодцы! О бабушке можно рассказывать очень долго и много. Я обращаюсь ко всем девчонкам и мальчишкам. Не обижайте своих бабушек и дедушек своими словами и поступками. Любите и цените их. Ведь эти люди, давшие жизнь нашим родителям, вынесшие войну на своих плечах, тяжкие испытания разрухой, голодом и выстоящие в них. Бабушка мне часто говорит: не забывай меня. Приглашаем народный хор. Летаешь, обручки летишь, жаль, жаль, жалко мне, обручки летишь, жаль, жаль, жалко мне, обручки летишь.
прилип был с ними и помог. Я губам прилип был с ними и помог. Помог, жаль, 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 как мне с ними и помог. Жаль, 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 как мне с ними и помог. Помрешь, жаль, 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 как мне, врешь и не помрешь. Стучать, чтоб радовали сами детишек и внучат. Мы с дедушкой часто гуляем вдвоем, играем в машинки и чай вместе пьем. Он может гудеть, как большой паровоз, и знает ответ на любой мой вопрос. Люблю я дедую, скажу вам, друзья, и знаю, что дедушка любит меня. Почта приносит много газет, газеты читает старательный дед. Столько читает, а сказок не знает, а еще утешает. Ах, внученька Лиза, сказки покажет тебе телевизор. Обидно, конечно, но я не заплачу, у деда очки, наверное, спрячу. Дедушкины руки, дедушкины руки, они никогда не бывают в скуке. Им в день выходной не бывает покоя, знакомо тяжелое и большое. Рабочие руки в мозолях, бугристые, рабочие и ослепительно чистые. Все делают так хорошо и умело, как в поговорке, в них спорится дело. За все, что есть сейчас у нас, за каждый наш счастливый час, за то, что солнце светит нам, мы благодарны нашим дорогим дедам. Если вдруг придется туго, друг спасет от разных бед. Очень я похожа на друга, потому что он мой дед. С дедом мы по воскресеньям держим путь на стадион. Я люблю пломбир с вареньем, а мультфильмы любит он. С таким хорошим дедом не скучно даже в дождь. Таким хорошим дедом нигде не пропадешь. Краны, спутники и пушки разбросала по углам. Дед приносит мне игрушки, а играет он в них сам. Батальоном оловянным дед командует вперед и ведет к далеким странам мой бумажный пароход. С таким хорошим дедом не скучно даже в дождь. С таким хорошим дедом нигде не пропадешь. Лыжи мы купили с дедом, и в снегу они скрипят. Я плетусь за дедом следом, на виду у всех ребят. Не могу понять, я все же, кто из нас двоих моложе, то ли дед мой, то ли я. С таким хорошим дедом не скучно даже в дождь. С таким хорошим дедом нигде не пропадешь. Для вас, дорогие дедушки, исполняется песня «Если с другом вышел в путь», Люба Вражнина. Если с другом вышел путь, если с другом вышел путь, веселей, да, да, да. Бедуйся меня чуть-чуть, бедуйся меня чуть-чуть, остусь я немного. Что мне снег, что мне снов, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной. Что мне снег, что мне снов, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной. Снова я дома, снова между нами города, все у меня пьяная дома, здесь у нас у нас.
Oh, my God.